Верь предсказателю, верь и запомни, прекрасное нечто вскоре тебя ожидает. Если сумеешь в руках удержать, завладеешь. Или не вскоре. Но сбудется это. Подарок принес? Что это значит? Все это значит, что ты простоват. С простаками такое проходит. Вскоре! Не вскоре! Да погоди! Сказать потуманней, не замолкнуть. С таким вот значительным видом. Это действует. Уймись же, Топон. Еще осталось, быть может, чудо. И свобода. Ты моей ночи утеха, обманщица сердца, цикада, муза, певица полей, лира живой образец. Милыми лапками в такт ударяя по крылышкам звонким, что-нибудь мне по душе нынче, цикада, сыграй, чтобы избавить меня от ерма неусыпной заботы, сладостным звуком во мне жажду любви обмануть. И в благодарность за это я дам тебе утром, цикада, свежей чесночной травы, с каплями чистой росы. За мною стоит полюбить и приветить. Она поклялась. Кое-что я умею, ты понял? О, боги! Боги! Говорил, мы недалеко уедем на колдовстве. И никуда на обмане. Вот так любовь. Что ты знаешь об этом? Я? А ты-то откуда? Я? Я та Лаиса, что гордо смеялась над всей Элладой, чей сождался порог роем влюбленных. Дарю Пафии зеркало. Видеть себя в нем, какой я стала, уж не хочу. А такой, как была, не могу.
тщетно, увы, настигаю повсюду, тщетно, повсюду, увы, настигаю, повсюду, увы, настигаю, но тщетно. Образ твой милый, тщетно, увы, повсюду. Образ твой милый, увы, настигаю, но тщетно. Образ твой милый, настигаю, милый, да что ж такое? Образ служанки наяв, голосистый певуньи затонов, скромной лягушки с ее благолюбивой душой в бронзе отлив преподносит богам возвратитель сопутник в память о том, как он жажду свою утолил. Он заблудился однажды, но вдруг из росистой лощины голос раздался ее, путь указавший к воде. Путник, идя неуклонно за песни из уст земноводных, к многожеланным пришел сладким потока струям. Почки полиции еще твое лето. Еще не темнеет девственных чар виноград. Но начинают уже быстрые стрелы точить молодые эроты, и тлеться стал лисидиков в тебе скрытый на время огонь. Впору бежать нам несчастным, пока еще лук не натянут. Верьте мне, скоро большой тут запылает пожар! Даром я, Руф ненавистный, к тебе относился как к другу! Даром сказал я, увы, дорого я заплатил! Словно грабитель подполз ты и сердце безжалостно выжег! Отнял ты все у меня! Все, что я в жизни хотел! Плачу сегодня о том, что чистые губы чистейшей девушки пакостный твой гнусно сквернит поцелуй. Сюда, мои ямбы, поспешите, все сюда, соберитесь отовсюду, девка подлая смеет нас дурачить и не хочет стихов моих тетрадки возвратить. Это слышите вы, ямбы? Побегите за ней и отнимите. Как узнать, спросите,
По смеху? Балаганному, по улыбке наглой, по бесстыдной, разнузданной походке. Окружите ее, кричите в уши. Эй, распутница, возврати тетрадки! Возврати нам, распутница, тетрадки! Все напрасно, ничем ее не тронуть. Изменить вам придется обращение. Испытайте, не лучше ли будет этак? Дева чистая, возврати тетрадки. Много тяжелых мучений дает ожидание смерти. Смерть же, напротив, дает освобождение от мук. Архианес. Гетера зарыта здесь. Калафонят. Даже в морщинках у ней сладкий ютился Эрот. Вы же любовники, первый срывавший цвет ее жизни. Можно представить, каким вас опалило огнем. Пьяницу Эрексикена винные чаши сгубили. Выпил несмешанным он сразу две чаши вина. Я пообедал вчера козлиной ногою и спаржей. Желтый и вялый, давно срезали, видно, ее. Гроба сего не приветствуй, прохожий. Мимо спеши и не знай, кто и откуда я был. Больше не будешь ты, как прежде, махая крылами, с ложа меня поднимать, встав на заре ото сна, ибо подкравшийся хищник убил тебя, спавшего ночью, в горло внезапно тебе острый свой коготь вонзив. Мраморное вранье! Не могу согласиться и требую правды! Например, нас троих поразил подлый Руф, открутив мне головку, Иксигена, меня и любовь. Ну как? Радуйся, Матерь-Земля, и не будь тяжела, Иксиген, ведь и тебя, Иксиген, мало собой тяготил. Только подумай мгновенье, если бы смерть была благом, то умирали б и боги. Хочешь? Живи! Что за жизнь? Что за радость, коль нет золотой Афродиты?
кажется одним, а другим пехота. Стройных кораблей вереницы третьим. А по мне на черной земле всех крашит только любимый. Будем жить и любить, моя подруга. Воркотню суровую и злую, как монетку медную отбросим. Пусть восходят и вновь заходят звезды. Пусть как только день погаснет краткий, бесконечную ночь нам спать придется. Дай же 1100 мне поцелуев. Снова 1000 дай, и снова сотню, и до 1000 вновь считай, и доста. А когда мы дойдем до многих тысяч, перепутаем счет. Чтоб твой завистник сбился тоже. Чтоб завистники сбивались и сбивались. А мы чтоб